Всем салют! Второй круг прохождения башни Старшего Ветра. 200-й бой. Еще раз просьба подписаться на мой второй канал, который будет посвящен играм Mortal Kombat Mobile. Только консольных версий, там ПК, Sega, PlayStation, компьютеры эти. Короче, только консольные версии. А этот канал у меня для мобильного Mortal Kombat. Ссылочка в описании. Вот такие таланты выставляю на первый спецприем. Здесь я буду действовать либо через бруталити, либо через френдшип. Вот в этом бою решил я вот так попробовать. Посмотрим, что получится. Вот, акцент делаю на первый спецприем, на сопротивление отрицательных эффектов, на критический урон, на экономию первого спецприема по максимуму. Вот. Это у меня второй круг получается. Играть буду такой командой. Значит, у меня будет Синдл. Вот это режиссерское кресло я ей одеваю. Ну, если похищение положительных эффектов. И вот это за каждую шкалу силы отряд получает бонус к урону от критического урона. Пассивка мне ее здесь нравится, то что у нее 25% на пробитие блока для союзников МК-11 и преисподней. У меня получается вся команда МК-11 и преисподней. Вот ему здесь одевают только вот этот вдоводел и на френдшип его снаряжение. Плюс удача при входе в бой буду получать, сопротивление отрицательным эффектам и неизлечимость для персонажа. Здесь буду получать иммунитет за счет того, что буду накладывать ловушку или проклятие. Ну и здесь первый спецприем будет ловушку накладывать на 10 секунд. Вот. Ну и все союзники он сам при основных атаках будет получать критический урон. Ну и на Псайбет он у меня получается, я его как на бруталити. Вот плюс вот эта метку смерти при входе в бой и 30% сопротивления всему отряду. То есть получается в талантах здесь 50%. Ну и там, если будет под ловушкой находиться, то иммунитет получается будет у Скорпиона. И плюс пассивка, что 50% критическому урону для всех союзников из преисподней. Ну и так вот, чисто посмотрим, что у команды у нас есть. Ну, заряжено нормально так. Я уж не помню, что там будет фатальной башни. Вроде как помощнее персонажи будут. На днях уже должна появиться фатальная башня Старшего Ветра. Вот. Здесь у нас модификатор песчаной буры. Самый такой сильный на этой башне модификатор. Ну, начнем бой. Сейчас самое главное сразу переключиться. Тут получается больше всего здоровья. Еще щит включается. Это у Фуджина. Его дольше всего выносить. Хотелось вынести за одну попытку, но вот не получается за счет того, что у Фуджина много здоровья. Так вот, ловушечка. Здесь сопротивление у него получилось. Ну ладно, Шансунг. И еще Шансунг, да, вот у него пассивочка такая, что если ты его, получается, он кого-то из ваших, если побеждает, из моих союзников, то, получается, все здоровье восстанавливают союзники из МК-11. Это его пассивочка очень такая неудобная, скажем так. Так. Вот если бы не ловушка, скажем так, можно было хитрить и вот этот наносить эффект, попробовать, ну, типа ставить френдшип, чтобы на следующего поменявшегося персонажа, не знаю, но здесь ловушка не отпускает, получается. Так, ладно, немножко отвлечемся, замедлим. Так, есть, поймали, все. Увечья сейчас наложим. У нас щит, похитили мы у него. Все, и получается срабатывает режиссерское кресло. Она, правда, уже закончилась. Ну ладно. Самое главное, Фуджина не отпускать. У него вообще вон как медленно здоровье тратится.
Да, чуть побыстрее бы, как, хотя бы как у Шансунга, который быстро вылетел, можно было сделать, конечно. Так, ну здесь самое главное успеть френдшип сделать. Да, времени-то мало остается. Он уже вон накопил рентген. Нам его вообще отпускать нельзя. Да, еще успевать бы, то можно и не успеть. Кстати, я вот до этого, когда только вот этот френдшип все было, можно было наносить серию ударов и френдшип нажимать, он бы как по завершению сразу делал френдшип. А теперь, если у тебя френдшип заполненный, ты его проверял на какой-то башне, ты делаешь когда серию, кнопка вот это сердечко недоступна, ты не можешь нажать, чтобы во время серии комбо нанести. Не знаю, почему так они сделали. Так, ну вот, и вторая попытка, соответственно, нам только ночного волка вынести и получить эту награду. Так, проклятие на нем лежит, уже хорошо. Да, ну и снаряжение что-то доводил, мало, правда, урон наносит. Ну ладно уже, как есть. Сейчас красиво завершим, френдшип сделаем. Лишь бы не погиб раньше времени ночной волк. Так, вроде броня у него стоит, если живой останется. Все, ну делаем тогда френдшип, все. Завершение красивое. На второй попытке. Так, смотрим награду, короче. Самое главное, не те, которые уже прокачаны. Ну, нормально, вообще не прокачаны, можно сказать. Пойдет. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал. Всем удачи и до скорой встречи. Ждем анонса Mortal Kombat 1 по геймплею 8 июня.